Джамбо второго и сваливаем отсюда, размахивая пушками, как ковбои. Джамбо второго? Нет, про Джамбо первого мы говорить не будем. Надеюсь, он сейчас в лучшем цирке. Что? Забудь! Давай, я веду, ты палишь! Тату, братаны, навсегда! Порвем их! Будь другом, помоги, а? А? Вот так. Так, знаешь что, хватит с меня. Все норм. Убери бороду с моей шеи. Чувак, у этого слона на спине две жопы и четыре яйца, а ты так из-за одного члена разорался. Твой член меня не волнует, а вот борода колется, не тычь ей в меня. Извини, чувак, а с членом тебе нормально, да? Его убери. Не вопрос. Я думал, ты поведешь. Планы изменились. Ты ведешь, ты палишь, а я тебя вдохновляю. Сзади, кстати говоря, тоже ничего. Есть свой кайф. Чё-то не то сейчас сказал. Извини, если что. Братан. Без патронов нет веселья. Кёр, куда мы едем? Вперед, наверное. Наверное? Чувак, это гипотеза. Ты физику в школе учил? Еще враги, братан! Чувак! Убейте, тварь! О, враги! Отлично! Выживание после падения со слона прямо на задницу? Да хрен там! А так, надо пройтись. Черт, как же мне плохо-то. Ух, так, ну, вроде получше. Может, ты и прав, может, и выживу еще. Да, вроде я живой. Все типа в порядке. Извини, был напуган. А тебе со всем этим дерьмом разбираться!